Всем привет, друзья! Главный дилетант страны на связи. Вы знаете, открою небольшую тайну. Наступила осень, для тех, кто не знал. Цифры относительно заболевших COVID-19 увеличиваются буквально с арифметической прогрессией. Мы имеем уже официальные расчеты представителей как украинских, так и Всемирной ассоциации здравоохранения о том, что до декабря это будет 7-9 тысяч человек каждый день. Сейчас 4 тысячи, вот впервые сегодня. И возникает вопрос, а где наша финансовая подушка безопасности? Не наша личная, а ту, которая должно было обеспечить нам государство. Помните, как летом очень триумфально нам преподносилась новость о том, что правительство создало фонд борьбы с коронавирусом в размере 65 миллиардов гривен. Но вот пришла осень. И наступили некоторые моменты, когда нужно отвечать, а на что потрачены деньги. Я с удивлением узнал, так же как и вы, из средств массовой информации, что из этого фонда не было закуплено ни одного аппарата искусственного дыхания. Глава счетной палаты, кстати, объясняет это какими-то там проволочками в тендерах, о том, что поставщики были якобы, по его терминологии, не совсем корректные. Но вы знаете, это все похоже на бред. Где деньги? Селя, де деньги? А я хочу запитати про відсутність відповідальності. Те, що зараз сказав президент, те, що зараз ми маємо ситуацію з COVID-19, за це хтось має понести відповідальність. Ми часто чуємо від влади «ми». Ми – це хто? І тоді хто має нести відповідальність? Зрештою, що робити нам, українцям, які через місяць тільки отримують інформацію про те, що ми готові вас протестувати, якщо у вас були контакти з тим, хто захворів на COVID-19? Ну, прежде всего, отвечу на вопрос, что делать нам, украинцам. Вы знаете, дело рук спасения утопающих, самих утопающих. Никакой помощи от государства, увы, мы, по крайней мере, масштабно и массово иметь не будем. Да, может быть, определенные единичные случаи удачного применения, финансирования существует. Но я хотел бы вот поддержать коллегу и, Марина, то, что вот вы сказали, тоже поддержать. Вот смотрите, какая штука интересная. Когда фонд создавался, вот была заложена изначально мина замедленного действия. Потому что, когда фонд создавался, вот эти 65 миллиардов, если не ошибаюсь, было заложено четкое его бюджетное распределение на так называемую борьбу с эпидемией ковида, на меры, которые служат для поддержания экономики подчас во время эпидемии, там на малый, на средний бизнес и так дальше. Но не было четкого разграничения структурного, сколько идет на сколько, да? Что идет на что. И, очевидно, в правительстве посчитали, что дело самое главное это сейчас спасать экономику, но учитывая, что люди все получали образование, очевидно, в советские времена, там был такой достаточно классический пример, что вложение в инфраструктуру всегда имеет положительный эффект. Ну, во-первых, это с точки зрения экономики достаточно спорно, но даже если это и так, то этот эффект достигается через 2-3 года, не ранее. Поэтому, очевидно, необходимо было решать первостепенные задачи, а уже с дорогами и с прочими инфраструктурными проектами, которые у нас называются так называемое большое строительство, ну, как бы уже финансировать по остаточному поводу. Ну, а на что надеялись в правительстве? Ну, очевидно, на то, что так называемой второй волны эпидемии не будет, но, к большому сожалению, моему и вашему, парашюты, которые замедляют движение, не раскрылись. Поэтому сейчас правительство в достаточно сложной такой ситуации, в растяжке даже, я бы так сказал. Очень кричащий пример по поводу вот этих тендеров. Все, кто сталкивался, прекрасно понимают, что есть жесткая процедура их проведения. Но, елки-палки, в оперативном режиме вполне в правовом поле Кабмин мог эти вопросы решить. Я имею в виду с проведением тендеров, если по каким-то причинам так называемые поставщики не соответствовали каким-то там условиям. Это делается элементарно. Ну и самое интересное, отвечая на ваш вопрос, кто же виноват, да? Ну, кто же виноват?
що знайдуть козла відпущення, це 100%. Є таке поняття головні розпорядники бюджетних коштів. Ну і очевидно... Тобто всі підуть у відставку в другому кабінеті міністра Зеленського і візьмуть нових? Ну, это да, это, ну, как бы да, так лежит на поверхности. Но, понимаете, вопрос в том, что нельзя их будет привлечь за нецелевое использование средств. Почему? Потому что я возвращаюсь к началу того, что я сказал. Не было структурно, четко определено, на что вот эти 65 миллиардов конкретно будут тратиться. Столько-то на медицину, столько-то на поддержку экономики и так дальше. И теперь мы имеем действительно сложнейшую проблему. Денег по одной информации нет, по другой информации какие-то деньги есть. Но если они есть, и там даже в тех суммах, которые там называли, больше 30 миллиардов, получается, что они уже не освоены, да? А у нас до конца года остается 3 месяца. Вопрос, когда они будут освоены. Ну и самое-то главное, действительно, а где доплаты медикам? Где вот эти планы, про которые правительство говорило, что все медики будут застрахованы? Этого нет. В том числе и начать вот эту, по крайней мере, реформу относительно страхования медицинских работников, которые задействованы в оказании помощи больным ковидом, можно было на эти денежные средства. Этого не произошло. Поэтому я еще раз говорю, что вот, отвечая на ваш вопрос, что делать нам, украинцам? Спасаться самостоятельно. Ну, така собі порада, якщо чесно. Ну, а что остается делать? Тогда вопрос риторический к вам. Когда последний раз вы получали эффективную помощь от государства в решении, любого вопроса, который так или иначе связан, с каким-то там получением финансирования от государства? Не было этого, и тем более говорить про последние 1,5 года, это просто смешно. Это очередной пример того, что, к большому сожалению, до власти дорвались непрофессионалы, которые рулят уже после того, когда машина упала в кювет. А тем временем горит Донбасс. Есть человеческие жертвы. Я от всего сердца приношу свои искренние соболезнования родственникам погибших. Ну и, конечно, сочувствие тем людям, которые потеряли кровь и понесли материальные убытки. В этой связи очень кощунственно выглядит заявление президента о том, что это какие-то игры местных властей, направленные на поднятие собственного рейтинга перед местными выборами. Знаете, такое впечатление, что Зеленский вспомнил детское выражение: «А лисички взяли спички, подожгли слону яички». Как может глава страны говорить подобного рода вещи, тем более, когда погибли люди? Немного в продовження теми, пожалуйста. І, пане Володимире, про контроверсійні заяви, які ми почули від президента, зрештою, і про ситуацію з пожежами, на сьогоднішній день на силах військових, на силах пожежників, і яку підтримку вони мають. Знову ж таки, у нас запитання без відповіді. Я не почула сьогодні від влади, від Кабінету міністрів, тобто відповіді не було. Вы понимаете, у нас никогда не бывает четкого ответственного за любые техногенные катастрофы, либо за, наверное, не побоюсь и скажу прямо, поджоги, которые происходят сейчас в Луганской области. Почему я говорю про поджоги? Потому что, вы знаете, гореть так все одновременно на таком большом пространстве, в принципе, для этого должно совпасть то, что не совпадает никогда. Да? Мы не забываем, что мы живем в мире относительности. Почему существует подобного рода заявление господина Зеленского? Все очень просто. Знаете, есть такой термин, который означает, звучит это предвзятость подтверждения. Это означает то, что человек заранее использует те источники информации, которым он хочет верить. То есть в данном случае, столкнувшись с очередным вызовом, с очередной катастрофой, которая требует отвлечения громадных финансовых и людских ресурсов, и в это время он сам говорит про местные выборы, ему нужно занять какую-то удобную позицию. Если человек действительно так считает, что это все игры местных властей, друзья мои, мне остается сказать только одно, учитывая, что у нас мало времени. У нас местные выборы в самое ближайшее время. Прошлое изменить нельзя, но можно всегда сделать правильный выбор однозначно. Думайте.
Ну, на сегодня все. Поставьте, пожалуйста, лайк. Ну и, конечно, подпишитесь на канал. Буду очень благодарен. Скоро увидимся. Пока-пока, друзья.